Всем привет! Сегодня я к вам с морским салатом. Очень вкусный салат из морепродуктов, рецепт которого я сперла из ресторана Колум, известный ресторан в Барселоне. На самом деле очень вкусный, из простых ингредиентов и плюс морепродукты, без фельдеперсовой заправки, а как вкусно получается. Из морепродуктов у меня здесь креветки, одна пачка полкилограмма, и кальмары, половина пачки взяла, это 250 граммов, и крабовые палочки, тоже возьму граммов 100-150, не больше. Остальное овощи. Крабовые палочки заливаю вот на несколько минут, пока подвариваю креветки с кальмарами и убираю на тарелку. Подсаливаю кипящую воду, у меня здесь немножко темно, свет по-другому падает. Но это на 1 минуту. И в кипящую воду складываю креветки и кальмары вместе. Креветки и кальмары у меня размороженные. Я их не разделяю, потом от креветок только уберу хвостики. Не переваривайте кальмары и креветки, они должны быть нежные. Поэтому вот буквально в горячей воде они будут минутку-две. Крабовые палочки, вот даже не доварила еще креветки с кальмарами, но смотрю, уже они нормальные. Буквально минуту в кипятке, убираю целлофан, даю тоже остыть. 2 минуты и все. Выкладываю вот так на тарелку, чтобы все это хорошо у меня подостыло. Крабовые палочки нарезаю небольшими вот такими кусочками, складываю в чашку. Вот видите, какие нежно-розовые должны быть креветки. Убираю с них хвостики и кладу в салатник. Они еще немножко горячие. И очень советую не брать вареные креветки, то есть которые такого ярко-красного цвета, розового цвета, оранжевого, кто как видит. Они как вата. Берите лучше сырые, серого невзрачного цвета, и сами вот так сварите. Буквально минутное дело. Пока убирала хвостики у креветок, и кальмары остыли, чуть-чуть перца, щепотку буквально соли и горстку у меня оливки. Вообще должны быть черные маслины по рецепту. Маслины без косточек. Но муж с любовью купил оливки зеленые с косточками. Ну, значит, сегодня придется так есть. А вообще нужны маслины черные без косточек. Пока вот так перемешаю. И морепродукты нужно залить раствором из уксуса и воды 1 к 1. Ну вот я где-то миллилитров по 20 налью. Перемешаю. Нужно их подмариновать. Они подмаринуются, пока будем резать овощи. Буквально вот так вот, где-то ложек 5 вода с уксусом. И чуть-чуть оливкового масла. И в морепродукты 5-6 листиков базилика. Очень удобно, если вот у вас растет он, то подошел, сорвал, и он прям свеженький. Ну, возьму еще парочку, будет ароматней. Мелко режу и тоже кладу в морепродукты. Перемешиваю, отставляю в сторону мариноваться. Пока занимаюсь овощами. Уже какая вкуснота и красота получается. Половинку красного лука режу на кубики, солю на доске, делаю небольшой массаж и складываю в чашку. Чищу 2 огурца и режу четвертинками, небольшими кусочками. Тоже складываю в чашку. Помидор. Берем 1 большой помидор, либо 2 небольших, либо штучек 8-10 помидорок черри. И если у вас тоже маленькие помидорки, то я их режу вот на такие вдоль длинненькими кусочками. Можно помидор порезать и кубиками, тоже будет хорошо в этом салате. И тоже в чашку. Палочка сельдерея. 1 палочка, но конец отрезаем в бульон. Начало отрезаем в бульон и берем только серединку, потому что она самая сочная. И режу тоже, вот видите ли, палочку разрезала, она у меня большая, широкая, так я ее разрезала на 3. То есть должны быть тоненькие, небольшие кусочки. И четверть тоже немного болгарского перца. У меня он тоже очень сочный такой. Тоже нарезаю на небольшие кубики. Выдавливаю 2 зубчика чеснока сюда же. И овощи я посолю, но немного, щепотку поперчу. Четверть лимона выдавлю, такого небольшого лимончика. Оливковое масло. Перемешиваю, перекладываю все ложкой, не вываливаю морепродукты, чтобы лишнюю просто уксус, который может оказаться лишним после того, как я попробую, не попал в салат.
Мне немножко не хватило соли, чуть-чуть подсолю. Я бы добавила чуть-чуть масла. Вот теперь будет хорошо. Сверху для красоты добавлю немножко оливок. Они же должны быть маслины, но сегодня они оливки. И все, салатик готов. Красота, вкуснота. Попробуйте этот рецепт. Пусть вам будет вкусно. Делитесь моими рецептами с друзьями. Подписывайтесь на канал. Не забудьте поставить колокольчик, чтобы не пропустить новые блюда. За лайки вам, конечно, всегда спасибо.